Добрый вечер, здравствуйте, в студии Николай Борисов и обзор чрезвычайных происшествий. В Якутске увеличилось количество заболевших ОРВИ. Эпидпорог превышен почти на 20%. Как заявили в Роспотребнадзоре, из числа заболевших 88% дети до 14 лет. Отмечается, что заболеваемость острыми респираторными вирусными инфекциями связана с циркуляцией вирусов негриппозной этиологии. Если у вас появились признаки гриппа или ОРВИ, оставайтесь дома, вызывайте врача и обязательно соблюдайте постельный режим. Постарайтесь сократить посещение массовых мероприятий и торговых центров. В Якутии 15 муниципальных депутатов и один глава Наслега уволены за непредставление сведений о доходах. Как сообщили в управлении при главе Якутии по профилактике коррупционных и иных правонарушений, 14 из них уволены в связи с утратой доверия. Всего в Якутии сведения о доходах должны были представить более 5000 человек, в том числе 36 глав муниципальных районов и городских округов, 409 глав поселений и наслегов, 20 председателей контрольно-счетных органов, 4717 председателей и депутатов представительных органов. Меры приняты в результате реагирования прокуратуры, куда управление направило информацию о тех, кто не представил сведения в установленный законом срок. Объявленный ранее в розыск житель Нюрбы стал жертвой преступления. Как сообщили в Следственном комитете Якутии, подозреваемый задержан, а также найдено тело потерпевшего. 26 октября текущего года по подозрению в убийстве задержан уроженец Нюрбинского района, постоянно проживающий в городе Якутске, 1983 года рождения, который дал показания об обстоятельствах совершенного преступления и произошедшей на почве ссоры во время питья спиртного. В ходе проведенных оперативно-розыскных и следственных мероприятий в тот же день тело потерпевшего с признаками смерти криминального характера обнаружено на территории свалки Нюрбинской птицефабрики. По ходатайству органов предварительного следствия судом в отношении подозреваемого избрана мера пресечения в виде заключения под стражу на время производства следственных действий и предъявлено обвинение в совершении убийства. Кроме того, установлены двое мужчин 1977 и 1978 годов рождения, которые помогли в сокрытии тела потерпевшего. В отношении них возбуждено уголовное дело «Скрывательство преступления», а также предъявлено обвинение. В отношении одного из них с учетом характеризующих данных и нахождением на административном надзоре после отбытия наказания избрана мера пресечения в виде домашнего ареста. Тем временем в Алданском районе произошел очередной факт мошенничества. У мужчины сломалась машина, и он подал объявление в интернет о том, что хочет купить коробку передач. Спустя 20 минут к нему позвонил неизвестный, который сообщил, что у него есть интересующий его товар. Договорившись о покупке, потерпевший перевел около 20 тысяч рублей на счет, который прислал ему лжепродавец. После чего номер продавца стал недоступен, и мужчина обратился в полицию. Проводится проверка. Уважаемые граждане, существует масса примеров обмана при покупках и продажах нужного вам товара в интернете. Такие махинации очень редко раскрываются, и еще реже владельцы возвращают свои денежные средства. Пользуйтесь только проверенными интернет-ресурсами и сайтами, которые дают вам официальную информацию и правдоподобность сделки. Читайте отзывы и комментарии. В Иркутске грузовик на полной скорости протаранил стену супермаркета. Полиция считает, что причиной аварии мог стать отказ тормозов, рассказывает Алена Островская. Страшные кадры. Грузовик на полной скорости влетает в тонкую стену здания супермаркета. Видеозапись аварии, произошедшей в Иркутске во вторник, опубликовало Российское министерство внутренних дел. В результате происшествия пострадала одна из посетительниц. Она стояла рядом со стеной, которую протаранил грузовик. По данным медиков, женщина находится в тяжелом состоянии. В полиции предполагают, что причиной аварии могла стать неисправность. При спуске у грузового автомобиля отказали тормоза, в результате чего водитель уходил от столкновения с другими автомобилями и совершил наезд на супермаркет «Абсолют». Сам водитель серьезных травм не получил. Полиция будет расследовать инцидент. К международной повестке спасатели в Марселе извлекли из руин рухнувшего жилого дома тело погибшего человека. Ничего не известно о судьбе, по крайней мере, еще 8. В центре города полностью развалились 2 ветхих здания, еще одно частично, рассказывает Сергей Берец.
Во вторник продолжался разбор завалов на месте обрушения 2 жилых домов в Марселе. Спасатели нашли тело погибшего под руинами ветхих строений, которые буквально рассыпались накануне. По словам министра внутренних дел Франции Кристофа Кастанера, пропавшими числятся от 5 до 8 человек. Другие источники говорят о 10. Президент Эммануэль Макрон выразил глубокое сочувствие пострадавшему городу и его жителям. На месте работают 80 спасателей, более 100 полицейских, а также специально обученные собаки. Руководитель операции Самуэль Шампон заявил, что несколько соседних домов тоже находятся в аварийном состоянии. Погодные условия, дождь и сильный ветер тормозят усилия сотрудников экстренных служб. Приходится думать не только о поисках пропавших и погибших, но и о безопасности живых людей. 94-летний человек в инвалидном кресле предстал перед судом в Германии по обвинению в причастности к убийствам заключенных в нацистском концлагере во время Второй мировой войны. Несмотря на возраст, дело разбирает молодежная инстанция, поскольку на момент совершения предполагаемых преступлений подозреваемый не достиг совершеннолетия. Подробности в репортаже наших коллег. Вероятно, это один из последних судебных процессов над бывшими нацистами в Германии. В Мюнстере предстал перед судом 94-летний немец, имя которого пока не называется по юридическим соображениям. Дело слушает молодежная палата, поскольку на момент совершения предполагаемых преступлений ему не исполнился 21 год. Известно, что мужчина – бывший член нацистской молодежной организации «Гитлер-Югенд». По версии следствия, в годы Второй мировой войны он был соучастником злодеяний в лагере смерти в окрестностях польского Гданьска. Тогда он назывался Данцигом. По словам прокурора Андреаса Бренделя, аноним служил охранником концлагеря с 1942 по 1944 год. Подозреваемый обвиняется в соучастии в сотнях убийств, поскольку сторожил заключенных в лагере Штутгоф, где людей травили газом. Жертв убивали выстрелами в затылок, морили голодом и холодом. Едва ли найдется способ казни, который не применялся бы в Штутгофе. Подсудимый отрицает свою вину. Слушания будут продолжаться не более 2,5 часов в день, с учетом слабого здоровья бывшего эсэсовца. Один из истцов, Бен Коэн, представляет бабушку Джуди Майзель. Она единственная из большой семьи литовских евреев, пережившая Холокост. 89-летняя женщина следит за ходом дела из своего дома в Миннесоте. Возможность наблюдать за процессом хотя бы издалека дает ей чувство завершенности ее усилий. Тот факт, что Германия наконец ее услышала, очень много значит для нее. Круг замкнулся. Несмотря на запущенный после войны в Германии процесс денацификации и суды над бывшими функционерами гитлеровского режима, многим их подельникам удалось избежать ответственности. Но в последние годы немецкая юстиция усадила на скамью подсудимых ряд малозначительных фигур, на руках которых, тем не менее, кровь сотен, тысяч, а то и десятков тысяч жертв. На этом пока все. Берегите себя.